Давай последний с оттяжечкой. Тут девчонок завели, надо закончить вместе. Давай. Готовы? Поехали! Стоим. Красиво стоим. Инструмент не роняй. Очень красиво стоит. А что вы думаете, это часть профессии вот так стоять? Перед благодарным зрителем. Как вас зовут, маэстро? Александр? Александр, ты чувствуешь, сколько ты женских сердец сегодня покорил, а? Ты инструмент отдай, дорогой, все-таки. А от нас подарок вот. Александр, это вам. Александр, ну ты красавчик. Ты чувствуешь себя звездой вообще, нет? Конечно. Сложно было вот это? Скажи честно, вот так вот. Вот это, а это? Попроще. А вот это? Это вообще не было, да? Ну, в следующий раз, да? Ну, звездой почувствовал себя немножко, да? Девчонки, давайте, чтобы он почувствовал по-настоящему, ну, звездой! Александр, спасибо. Ну, давайте теперь в зал девчонкам раздавать автографы. Спасибо! Души моей не замечал. Любви горела без огня. До электрички провожала. Лишь растревожила меня напрасно. За мной ходила до рассвета. Сливала сон светлую вяль. А что с тобой не делать света? Ты растревожила меня. От берега ты стонет юга, и на душе тоска. К чему мне эти хлопоты? Зачем я строю замки из песка? Ах, мама, я пропадаю зря. Влюбился я без памяти. Любовь жестокая. Вот как всегда настанет вечер, и ты появишься опять. Задует ветер наши
дождя. Мама, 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 я пропадаю зря. Влюбилась я без памяти. Ребята, стонет юга, и на душе тоска. Чему мне эти хлопоты? Зачем я строю замки из песка? Ах, мама, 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 я пропадаю зря. Влюбился я без памяти. Любовь жестокая. Прыгаем еще! Смотри, мама все успевает, да? И спеть, и на телефон снять, и познакомиться тут с Мишей. Давайте знакомиться. Как вас зовут? Маша, Друзья, поаплодируйте Маше. Маша и Миша. Дуэт! Маша и Миша, пожалуйста, встречайте. Маша и Медведь. Что, Пожалуйста. Миша, уже все, да? Закончили? Ну, не, ну это стоит того, конечно. За такой танец можно вообще в любой позе. Мама, не уходи. Куда? Еще, Машенька, подожди. Еще с Леней не закончили. Вот вам Маша и Еще не Маша начали? и Медведя. Спасибо вам. Спасибо, аплодисменты! Мария! Жарко стало как-то сразу. Это подарок. Бесплатно? Спасибо. Слава, вернись. Спасибо большое. Сейчас, подарок спрячется. Друзья, хотим поделиться своей радостью. Мы приехали в Красноярск. Наш любимый город. Столько здесь всего веселого происходило. Да, вы знаете, ну, есть еще много всяких радостей. Например, в конце прошлого года мы записали новый альбом. Некоторые песни вы уже слышали, их можно... Да подожди, нет, режиссер сидит. Ага, Барри Лебосов в юбке. Да. Кстати, от Барри вам привет всем. И новые песни уже можно скачать будет на iTunes, на Apple Music, на Google Play. Ну и параллельно мы приступили к записи еще одного альбома. Этих песен пока нет. Пока. В интернете пока нет, да? Но я думаю, что к концу года, возможно, появится, но мы для вас их с удовольствием исполним. Песни на стихи Михаила Гусареева, и весь альбом будет сделан на его стихи. Бежали рельсы за вагоном, спускался вечер за окном, Или в зеленом балахоне ходил от ветра шатуном. Мелькали чувства в ресторане, глаза хватали за любовь. Она сидела в белой шале, он молчала, думала о другой. Ее глаза красивые, загорится, ее искали в небе звезды. Душа просила попасть теперь. Свободно слушает, свободно слушает, свободно слушает, мечтала про любовь. Свободно слушает, свободно слушает, свободно слушает, мечтала про любовь. Ее ладонь с ладонью в руку,
цена их слов. А он считал часы разлуки и мерил время метражом. Она ресницами шептала, держала чувства за спиной, за спиной. Губами мысли заплетала, а он страдал, думал о другой. Ее глаза загорится, обмани. Душа просила погоди. Ее глаза пусть загорится, обмани. Ее глаза. Душа просила погоди. Спасибо! Спасибо большое! Спасибо! А теперь все вместе, медленно считаем. До 100. Мы где-то рядом, мы близки, мне снятся сны моей весны. Слова бегут в перегонки, глаза любви всегда грешны. Любовая по глотку, стучится время перемен. Ошибся, думал, что верну, и кровь пульсирует без вен. И правда жизни за спиной, мы до счастья не дошли. Идя за ветреной судьбой, я прячу память под сукном. Не верю, что весной зимой иду за ветреной судьбой. Считай медленно до 100. Считай медленно до 100.
Раз, два, три. Шагай медленно до сна. Шагай медленно до сна. Шагай медленно до сна. Шагай медленно до сна. Шагай медленно до сна.